Путин прилетел в Минск и не один, а с Орешником. Греф сказал, что ЦБ – это буквально НАТО. А под Новый год у россиян, видимо, будут сложности с мандаринами. Ну и в этом году без салютов. Это «Новости воздух». Меня зовут Дмитрий Еловский. Мы начинаем. С вас лайк и подписка. Ну и напишите комментарий. Итак, Владимир Путин прилетел в Минск. Он вместе с Александром Лукашенко выступил на заседании Высшего Госсовета союзного государства. На пресс-конференции диктаторы заявили о наращивании сотрудничества в сферах обороны и безопасности и о договоре о гарантиях безопасности. Его как раз сегодня и подписали. Гарантии безопасности, по словам Путина, предполагают задействование всех сил, в том числе и российского ядерного оружия. Кроме того, Лукашенко попросил Путина разместить Орешник на территории страны. Путин согласился это сделать во второй половине следующего года. Хэштег «Кадыров, извинись» запустили депутаты из Краснодарского края. Таким образом, они вступились за главу Следственного комитета Александра Бастрыкина. Накануне глава Чечни Рамзан Кадыров сказал, что главы МВД и Следственного комитета, цитата, «сидят не на своих местах» из-за задержания 14-летнего Муслима Мурдиева. Его обвиняют в нападении на 8 прохожих в Москве. И вот мундеп Сергей Кусмаков написал в своем телеграме, что его возмутили слова Кадырова, цитирую, «Мы не позволим никому так обращаться с нашим богатырем Бастрыкиным». Кусмакова поддержал депутат парламента Краснодарского края Сергей Климов. Он написал «Бастрыкина в обиду не дадим» с тем же хэштегом. Цены на колбасу и сосиски скоро сильно подскочат. Об этом предупреждает издание «Ведомости». Производители уже уведомили торговые сети о повышении отпускных цен на мясное сырье со следующего года. Источники пишут, что подорожает продукция таких компаний, как Черкизово, Атяшево и Новой Столицы. И подорожает процентов на 10 точно. Но еще один пункт в списке роста цен – это книги. По данным «Коммерсанта», российские издательства со следующего года поднимут цены на печатную продукцию в среднем на 7-10%. Поднимают цены в ответ на рост цен в других отраслях экономики. Так, производители книг столкнулись, например, с ростом комиссии маркетплейсов на 4-7%, но и логистика и полиграфические услуги, они подорожали уже на все 20%. Ну и еще пару слов про рост цен. Федеральная антимонопольная служба начала проверку производителей масла в Свердловской области. За год в регионе оно подорожало почти на 40%. ФАС сообщала, что компании подозревают в картельном сговоре из-за повышения цен. Но тем временем в России упал спрос на покупку автомобилей. РБК пишет, что в ноябре выдали вдвое меньше электронных паспортов на транспортные средства, чем в октябре. Причем это касается абсолютно всех категорий машин, и легковых, и грузовых. Среди причин, естественно, повышение утильсбора, ну и высокая ставка по кредитам, а еще, конечно, курс рубля. Тем временем медианная зарплата курьеров в России стала больше зарплат учителей, врачей и даже некоторых айтишников. Это данные за ноябрь HeadHunter. Показатель медианной зарплаты лучше всего отражает типичную зарплату в отрасли. С января по ноябрь этого года курьеры стали получать аж на 15% больше, до 115 тысяч рублей в месяц. Для сравнения, учителя получают около 47 тысяч рублей, врачи порядка 88,5. Ну а в IT зарплата около 114 тысяч рублей в месяц. Рост зарплат связан с, в том числе и дефицитом курьеров. Компании конкурируют за привлечение рабочей силы. Глава Сбербанка Герман Греф заявил о замедлении российской экономики и риске стагфляции, модное слово, которого не чураются чиновники в этом году. Но это спад экономики параллельно с ростом цен. Уже в сложной ситуации оказался строительный сектор. Греф отметил, что важно не перегнуть ситуацию, иначе возвращать это все на рельсы экономического роста будет значительно тяжелее. Отдельные элементы политики Центробанка глава Сбера сравнил с НАТО. Мы же боремся к приближению НАТО к нашим границам. Вот у нас все больше и больше границы регулятора приближаются уже заходят за все красные, зеленые и все остальные буйки в части бизнеса. Речь идет о введении универсального QR-кода для всех расчетов в стране. В ответ ЦБ выпустил комментарий, что делает на самом деле все правильно. Аэрофлот собирается купить грузовые самолеты «Волга-Днепр» для запчастей. Об этом узнал «Коммерсант». Они станут так называемыми донорами для дочки Аэрофлота, для компании «Победа».
После начала войны в Украине и введения западных санкций авиаотрасль России испытала, конечно, многочисленные трудности. Из-за запчастей компании регулярно отдают часть своего авиапарка на донорство своим же самолетам. Ранее интерес к самолетам «Волга-Днепр» проявляли и в С-7, но они не смогли согласовать условия сделки. По всей России местные власти отменяют новогодние салюты. Некоторые регионы планируют направить сэкономленные деньги на войну. Третий год уже на самом деле не будет салюта и в столице. Также об отмене говорят и в Перми, Томске, Махачкале, Омске. А ростовский губернатор запретил использовать пиротехнику до 1 декабря 2025 года. Сочи, Краснодар, Калининград, Саратовская область, Симферополь. Там отменили все праздничные мероприятия на Новый год. Ну еще пару слов про этот грядущий праздник. Россия запретила поставки мандаринов из Абхазии. Об этом рассказал Интерфаксу премьер-министр частично признанной республики Валерий Бганба. По его данным, решение продиктовано санитарными службами. В мандаринах нашли вредную мушку, наличие которой опровергли санитарные службы Абхазии. Бганба отметил, что мушку находят в преддверии внеочередных выборов в Абхазии. Кроме того, абхазские власти говорят, что Россия почти полностью прекратила финансировать этот самопровозглашенный регион. Деньги больше не выделяют, например, на энергетику, только на пенсии. Ранее, напомню, парламент Абхазии отклонил инвестиционное соглашение с Россией. Это привело к протестам и отставке лидера республики. Мандарины – важная часть экспорта страны, и в России, конечно, стоит ждать подорожания и этого традиционного зимнего фрукта. Еще про международные отношения. Посольство России призвало граждан покинуть Сирию. Процитирую сообщение. В связи со сложной военно-политической обстановкой в Сирии посольство России в Дамаске напоминает проживающим в Сирийской Арабской Республике российским гражданам о возможности покинуть страну коммерческими рейсами через действующие аэропорты. Сама дипмиссия пока продолжает работать в стране. Заявления эти сделаны на фоне того, как сирийские повстанцы заходят в город Хама и ранее уже взяли второй по величине город Сирии – Алеппо. Друзья, это все новости к этому часу. Если вам понравилось, поставьте лайки. Если не понравилось, напишите комментарии, мы прочитаем и разберемся. Это был Дмитрий Уловский. Всего хорошего, пока.